Всем привет, это группа Стив Мэн, и сегодня мы будем снимать, как мы выживаем в условиях невыживаемого. Короче, начинаем мы снимать. Да, мы сделали... Это Мэн. Это я, да. Мы сделали костер из... Как вы видите, это перчатка. Мы нашли эту перчатку. И там еще немного листовки. И как вы видите, костер разгорает. Блять, он черный, потому что перчатка черная. Смотри, какой дым. Да насрать. Мы уже разжигли костер. Сейчас мы будем греться возле него. Стив, покажи себя. Всем привет. На. Как вы видите, он свои перчатки здесь сушит. Хотя они у него ни хера не мокрые. Ага, не нужно. На, Листовка. снимай. Что я ты сразу? Дай мне погреть руки, у меня не замерзли. Огонь, Стив. Мужик. Какой мужик? С собакой. Насрать. О, блядь, там тетка с собакой. Ой, она уже без собаки. Сейчас мы подкинем здесь. Горячий. Итак, как вы видите, мы добыли огонь. Да. С помощью одной спички. Ну почему одной? 4? Первый раз у нас вообще не получилось ничего. Вот сейчас. Уже. Хорошо. Сидим здесь. Греемся. Как раз. Мы вам еще можем показать, конечно, где мы все это делаем, на какой территории. Да. Смотрите. Это территория садика. Этот садик называется Солнышко. Вчера нас здесь спалили. Мы делаем это все на территории садика. Вчера нас спалил этот мужик, пускай рассказывает Стив. И пришлось нам бежать оттуда очень быстро. Мы чуть не спалили вон тот ангар. Вот это. Да. Это все же еще и территория школы, вон там школа. Всю ночь нам пришлось проводить на улице. Выживать как-то. Да, я уже замерз, как вы видите, камера потому что трясется. Давай, я подержу камеру. Ой, там едет мужик, видите, который нас спалит, может быть. И скажет нам, идите нахуй, ребятушки. Вот он костер. Я пока что могу снимать, потому что я согрел свои руки, а вот Мэну холодно. И он идиот, он сейчас спалит. Он чуть не спалил все перчатки. Вот разгорается вот, наш как огонь. Вы видите, какая тут веселая перчатка стоит. Короче, перчатки пипец. Короче, мы вам советуем. Если вам нечем разжечь костер, если у вас есть спичка, берите спичку и свою перчатку. Ну, если вы Перчатки очень хорошо горят, потому что они из ткани, да. а ткань очень хорошо горит. Если у вас перчатки такие... Жопа перчаткам, конечно. Их будет спалить нахрен. И спалить. Они будут очень хорошо гореть. Смотрите, как разгорается наш огонь. Рядом кусок говна. Ну, это как бы снег, обоссанный, как вы видите. Да. Собаками. Надо еще подсунуть. Жалко, у нас нет, конечно, шашлыков. Я думаю, Сейчас вы поели. Уже 2 дня не ели, блин. Ну, выживать как-то надо. Холодно же. Вот, как вы видите, вот так вот мы и выживаем. Мы вообще за городом. Сейчас. За городом, где садик? Ну и что? Он уже, блин, заброшенный. Че ты? Ага, только дети тут еще до сих пор гуляют. Мэн, давай вот сюда вот подкладывай. Ладно, все, сейчас будет снимать Мэн, что у меня замерзли руки. Ну ладно, я могу и в перчатках снимать. Да. А я пока что погреюсь. Адидас. Как видите, он рекламирует Адидас.
Хотел самому, сука, куртка из Колумбии. Ему-то тепло засранцу. Эту будем полить? В следующей серии... Блять, может быть, пора уже снимать, а? В следующей серии мы будем снимать, как мы будем взрывать Это, бомбочку. как вы видите, услуги грузоперевозчиков, Короче, звоните по этому номеру. Звоните по этому номеру, если вы не К вам приедут какие-то говнюки. говнюки. Если вы из Хабаровска, звоните по этому номеру, и к вам приедут грузчики. Че, хватит, можешь снимать уже? Ну ладно, всем, короче, пишите комментарии, добавляйтесь к нам на канал, Ставьте ставьте лайки. лайки. Всем пока. Всем пока. Блять, я спалил все перчатки. С вами была группа Стив Мэн. Всем пока. Пока.